Благоприятная атмосфера для взращивания лидеров. Благоприятная атмосфера. В разных коллективах и в разных группах, в разных церквях, в разной атмосфере. К сожалению, даже здесь у нас, по Спасительству Божьему, не везде человек себя чувствует, что он может достичь, и что нет ничего, что его ограничивает, и что он может достичь максимум, чего хотел достичь. А на самом деле так и должно быть. Но разные атмосферы в разных церквях, в разных группах, в разных коллективах, бизнеса и так далее. И в одну попадаете, и вы чувствуете, что здесь свободно, и что любой человек может подняться. Попадаете в другие, как будто у них закрытый такой режим, только приближенные к людям. Вы видите, можно это было видеть, что только приближенные к людям могут там состояться. А вы попадаете еще в одну атмосферу, только родственники могут подниматься, да? И попадаете в другой атмосферу, вы видите, что да, заинтересованы во мне, меня толкают подниматься, меня толкают идти вперед. Хотя, к сожалению, это не так много. Такие атмосферы, или такие среды, куда вы можете попадать, и чтобы вас толкали, чтобы вас поощряли, что давай, поднимись, ты можешь, ты куда-то придешь, ты что-то достигнешь. Это большой труд, чтобы это делать. И это, к сожалению, большинство лидеров, когда они сами уже состоялись, им уже все равно, ни до кого. Кто хочет, пускай сам растет, а так, чтобы они создавали атмосферу, чтобы у вас так не было. Вы знаете, что вы как лидер не думаете, что люди сами себя поднимутся. Наверное, большинство лидеров не могут такую атмосферу создать, потому что они просто не знают об этом. Они думают, что у нас церковь все есть, они думают, что все в порядке. Они не замечают. И думают, что если человек сам может подниматься, что он бы сам поднимался. Но что пускай сам человек стремится к чему-то. Но на самом деле вы как пастор или лидер, вы должны знать, что от вас это будет зависеть. Вам нужно это создать. То есть эту атмосферу создать, чтобы каждый, кто приходит к вам, кто появляется в вашей церкви, в вашей коллективе, в ваш бизнес, сразу понял, что меня здесь хотят, меня здесь приветствуют, меня здесь осуществляют, меня здесь празднуют, возвеличивают. Это и есть тайна взращивания качественных лидеров, когда мы создаем атмосферу. А что побуждает нас создавать атмосферу? Что побуждает лидера или пастора создать атмосферу? По-моему, больше всего вера в людей. Если вы действительно верите в людей, вы хотите, чтобы они поднимались. Вы верите в том, что этот человек имеет какой-то потенциал. Вы верите, что все люди имеют какой-то потенциал. Вы верите в том, что они имеют большое будущее, что они имеют большое призвание. И что Господь уже вложил что-то в них. Что Господь хочет поднимать каждого человека. И что каждый человек должен достигать большой успех, быть главой, а не хвостом. Это вера ваша в том, что вот каждый человек чего-то должен чего-то стоить. Вот эта вера позволяет и толкает лидера, чтобы лидер создавал благополучные атмосферы, чтобы он просто создавал такие атмосферы, чтобы действительно эти люди могли видеть себя состоящимся в Боге, в жизни. А что такое атмосфера? Создать атмосферу — это не просто физическое что-то, надо стул расставлять или столы накрыть или что-то такое. Не, создать атмосферу — это духовная штука. Это не так просто. Если бы это стул и накрыть, это еще ничего. Создать атмосферу — это духовный труд. Это значит, через чего можно это делать. Это через проповеди, которые вы проповедуете, через определенные ценности, качества, общения, взаимоотношения, которые у вас есть, и которые вы поощряете, как свобода, допустим, как инициативность, которую вы поощряете, как вдохновение людей, толкать людей вперед, как создавать рабочие места или места для служения и так далее. То есть вот эти вещи позволяют атмосфере создаваться. Вера в людей, вера в их будущее, в их перспективе, в их потенциале, в их великую судьбу толкает вас, чтобы поощрять людей и создавать для них правильную атмосферу. Второе, что побуждает нас, кроме веры в людей, что побуждает нас создавать атмосферу благоприятную для понятия лидеров, это само отношение лидера или старшего пастора. Какое у него отношение к людям. Если он добрый, то, скорее всего, будет хорошая атмосфера в церкви, в коллективе. Если он любит людей, то, конечно, будет хорошая атмосфера для взращивания людей. Однако это не автоматически, потому что есть некоторые пастора, которые любят людей, которые добрые, но не умеют просто создавать атмосферу. И люди вокруг них не позволяют им или не распространяют эту любовь и доброту, которая у них есть. Или просто они слабые. Может быть, они добрые и любят,
no jest ani słaby i nie mają dostateczno silny charakter i woli, żeby rozprostaniać ich dobrotу i любовь, to тоже не будет получаться. Евангелие от Иоанна, 15 глава, 13 стиха по 16 стих. 13 по 16 стих. Вы посмотрите, как Иисус создает атмосферу благоприятности. Нет больше той любви, как если кто положит душу свою за друзей своих. То Иисус говорит им, что Он делает, и то, что Он делает, позволяет им состояться. И первое, что Он говорит, любовь. И не только какая-то любовь, но любовь, которая проявленная или которая доказанная. Она позволяет создать такую атмосферу, что люди начинают верить. Меня любят. Обо мне заботятся. Обо мне не все равно. Лидер даже жертвует за меня. Из-за этого тебе хочется идти вперед, действительно что-то делать. То есть Иисус мастер в эти дела. Если мы с вами хотим, чтобы была хорошая атмосфера в нашей коллективе, в нашей церкви, надо любить людей. И любить так, чтобы жертвовать ради них. А если вы жертвуете для людей, люди это знают. А если вы ничего не делаете, только кушаете арбуз и сало, приходите, проповедуете и сразу прыгаете в свою машину и уезжаете, то, конечно, будет туго. Люди поймут то, что это делает. Это будет видно. И люди поймут, что вы не заинтересованы в них. Будет, конечно, какие-то люди, которые у вас будут в церкви, основные такие самые стойкие. Те, которые просто некуда деваться, которые просто некуда идти. А так люди не будут валом идти, не будет движения. Ведь, друзья мои, вторая атмосфера, второй способ, как Иисус создает атмосферу. Или, может быть, даже третья, или как хотите, третья, наверное. Первое – это любовь. Вторая – это жертва для людей, жертвенная любовь. Третье – он говорит, вы, друзья мои. Он не просто это говорит как слова. Люди эти возлегли вместе с ним и так далее. Он доказывал, это факт. То есть, если вы сможете создать эту атмосферу, что люди не только любимы, но они еще и приняты. Вы открываете дверь для них. Ты мой друг, вы мои друзья. Давайте, пошли. Мы товарищи. Вообще здорово. Конечно, в большой церкви это тяжело. Но в большой церкви один человек, как пастор, он не охватит все. Больше 200 человек ты уже не охватит. Даже больше 100 уже тяжело. Поэтому что нужно делать? Очень важно, чтобы окружение пастора или лидеры церкви подхватили это. И чтобы они сами начали делать то, что сам пастор делает. То есть начали видеть людей, любить людей, жертвовать для людей и воспринимать людей, создавать атмосферу как дружбы для людей, которые приходят в церковь. Атмосфера дружбы. Атмосфера дружбы, она важна. Иисус, это то, что Он делал. Он не только что-то делал для них, Он внушил им, чтобы они поверили, что они Его друзья. Он донес до них, что они Его друзья. А когда вы товарищи с кем-то, вы друзья, уровень доверия очень высокий. А также уровень созидания, творчества тоже повышается. И когда атмосфера есть климат для созидания, для роста, для продвижения вперед. Вот что дает атмосфера. Когда благополучная атмосфера, когда атмосфера нормальная, созидание, производство увеличивается, если использовать промышленное, увеличивается, рост производительности приходит. Вы, друзья мои, если исполняете то, что я заповедую вам. Потому что, друзья, им не тяжело. Однажды меня не было. Я был в Америке, и Босе была беременна, и она ожидала ребенка, и у нее что-то приступы какие-то были. И она звонила ночью пастору Наташе, потому что они друзья, и говорит, приезжай, 2:30, это 2:30 утра. И она как-то нашла и подбиралась и приехала ночью. Да ты друг, тебе не тяжело, что угодно делать своим друзьям. Особенно тот друг, который тебе уже доказал, что вы действительно нашли общий язык, вы действительно любите друг друга. То это не тяжело. Поэтому Иисус так говорит, если вы мои друзья, вы будете соблюдать мои заповеди. Вы видите, да как? Когда ты любишь, вы друзья уже, тебе не тяжело. Допустим, если вы с кем-то дружите, и он женат, или муж, вам не хочется завидовать его, или у него что-то хорошо, потому что вы понимаете, что у вас доступ. То если в других случаях вы должны, может быть, себя контролировать, себя даже не контролировать, и вы можете нарушать то, что у него есть, или не обращать внимания, то вы знаете, что это мой друг, вы не хотите его портить, вы не хотите. То есть заповедь становится очень легким, когда есть дружба. Вы даже не видите это как заповедь, вы видите это как порядочность. Мы друзья, так нельзя. С друзьями так не поступаем. Это то, что Иисус имеет в виду. Когда люди друзья, когда они видят, что они приняты, что они товарищи, то они легче будут выполнять задачи, легче выполнять работу, легче выполнять поставленные задачи. Поэтому если церковь, есть такая атмосфера дружбы и товарищества и так далее. Когда такие атмосферы и доверительной дружбы, легче людям
эти период и задачи выполняются, цели достигаются, проблемы решаются. Большие вещи, это атмосфера такая, все дружно хотят что-то делать. Когда дружны все, не надо толкать, не надо бить, не надо добивать. Дружба сама это как ветер, который несет все к какому-то действию, каким-то поступкам. И я думаю, это большое поспорище для всех, кто хочет действительно взращивать людей. Если вы будете жить по этим принципам, у вас очень быстро дело пойдет. Следующее. Я уже не называю вас рабами, ибо раб не знает, что делает господин его, но я назвал вас друзьями, потому что сказал вам все, что слышал от отца моего. Следующий ключ, как создать атмосферу благополучную, благоприятную для взращивания лидеров. Делиться открыто. Открытость с людьми. Когда друг, вы делитесь с ним. С друзьями делятся все. А с рабами скрывают. Он говорит, что я вам говорю все, я вам ничего не скрываю. И иногда это меня тоже прет. И иногда надо очень сильно контролировать себя, потому что некоторые вещи на сцену нельзя говорить и открыто, но потому что ты чувствуешь себя как друг к людям, хочется все сказать, поделиться все. И когда люди видят это и слышат, что пастор или лидер откровенный с ними, и что он выносит все, и он доверяет им все, то дружба укрепляется через это. И создается атмосфера такого творческого прогресса. Открытости. Следующее. Нельзя относиться к людям как к рабам. То, что Иисус говорит. Я вас не назвал рабами. Что такое раб? Какая атмосфера раба? Вы говорите ему, что делать, он приходит, и вы ожидаете, что он будет делать то, что вы говорите. Просто вы его используете, чтобы достигать вашей цели. У вас какая-то цель, и вы просто ему говорите, вот иди делай то. Вы ему не ободряете, вы его не поднимаете, вы не вдохновляете, вы не воодушевляете, вы не сеете в него, вы не приближаете. Он просто как рабочий инструмент, как трактор, который должен выполнять определенные вещи, делать определенные вещи, которому не дают возможность думать или самому что-то творить. Зомби, туда-сюда. Очень много таких лидеров, к сожалению. Это коммунистического типа. Это долго не будет такого. Даже если будет какое-то время, то через какое-то время люди начнут разочаровываться и уходить. Иисус об этом и говорит, что вы не рабы, что я уже не назвал вас рабами. Раба не знает. Видите, главный пункт. Раба не знает, но друзья знают все. Он все раскрывает. И потом, к чему это все приводит? Это приводит к цели, к достижению цели, к росту. 16 стих. Не вы меня избрали, а я вас избрал и поставил вас, чтобы вы шли и приносили плод. Видите, сначала у него была дружба с ними. К чему он шел? К чему все это было направлено? Чтобы они шли, приносили плод. Но для того, чтобы они могли послушаться ему, довериться ему и идти за него принести плод, ему надо сначала их полюбить, создать атмосферу любви, доверия и так далее, и так далее. Прежде чем действительно люди могли поверить ему и жертвовать ради него. Разве это не здорово? То есть сразу люди не идут. Очень часто мы думаем, что если люди уже пришли в церковь, то они все должны делать то, что мы говорим. Что вы уже пришли в церковь, иди делать то, они должны послушаться весь день. Нет? Люди сначала хотят чувствовать, что их любят, что они беспокоятся, что их ценят, и что они допущены, что у них есть возможность, доступ, и они приняты. Тогда только они готовы идти на какие-то жертвы, что-то делать. Мало людей, которые могут просто что-то делать по обязательству, потому что они должны или потому что кто-то им сказал. Они хотят к себе чувствовать какие-то позитивные отношения. Чтобы вы шли и приносили плод, и чтобы плод ваш пребывал. Дабы его не попросите от Отца во имя Мое, Он дал вам. Вот то лидер должен делать, чтобы создалась атмосфера благополучная. Если вам удастся создать такую атмосферу, для чего нужна атмосфера? Создавать атмосферу благополучную или благоприятную. Стимулирует людей действию, к служению. Благоприятная атмосфера способствует размножению. Что он тоже может стать лидером, он может тоже состояться. Он чувствует, что они тоже что-то могут делать. Творчество растет в благоприятной атмосфере. Она побуждает людей идти и принести плод. Дает людям уверенность, потому что там написано в этом же стихе, что вы попросите у вас, самое он вам даст. Да? Человек начинает просить веру, идти вперед, что-то делать. Потенциал человека раскрывается при правильной атмосфере. Человек начинает чувствовать, что его любят, что он значимый,
Правильная атмосфера притягивает неверующих. Неверующие видят такую любовь между верующими, и они видят разницу между церковью и миром, и они хотят прийти. Правильная атмосфера способствует раскрытию людей, чтобы они могли раскрываться и рассказывать свои проблемы, чем они живут, рассказывать, что их не осудят. Правильная атмосфера, видение не тяжко, да? Надо уже сейчас начинать практиковать это все. Уже сейчас на собственном опыте надо набирать группу, надо уже что-то делать сейчас, чтобы не забыть, чтобы это уже вошло, стало счастьем, чтобы это не просто стало знанием, чтобы это стало счастье себе. Когда речь идет о создании правильной атмосферы для людей и для взращивания лидеров, краеугольный камень здесь. То есть самый главный момент, самый главный роль должен сыграть лидер. Пастор, старший пастор должен сыграть самую важную роль. То, как он себя поведет, так будут вести себя другие люди в церкви. Есть иногда некоторые церкви, где пастор это все не понимает. Но какие-то люди, может быть, находятся, в любой церкви находятся некоторые люди положительные, хорошие. И ты видишь, что это помощник или жена пастора, или какой-то лидер, он хороший, он все делает. Но когда нету поддержки все время от пастора, и люди не видят это, эта атмосфера не будет все охватывающая. Это будет какой-то сегмент, это не будет правила. И будет такое раздвоение, разные будут настроения в церкви. Кто-то такой, кто-то такой, кто-то такой, кто-то хочет, кто-то не хочет. Поэтому важно, чтобы вы, как лидер, были примером в этом плане. Потому что люди будут делать то, что лидер делает. Люди будут подражать лидеру. И даже если найдутся такие люди в коллективе, или другие лидеры, которые не подражают и не делают то, что старший пастор делает, то большинство людей будут делать. Всем сразу станет понятно, что это они странные. То есть это они не вписываются в коллектив. Но в основном коллектив, и все будут вот такие открытые, они будут делать то, что лидер делает. А иногда есть такое, то, что лидер, старший пастор, допустим, имеет эти качества, чтобы создавать благополучную атмосферу, любовь и старается. И если он не научит и не передаст это своим ближайшим лидерам команды, то это может не распространиться по церкви. И какой бы лидер сам или пастор сам не одарованный, не добрый, и как бы он не любил, если люди в его окружении не будут это подражать, если они не начинают вниз дальше это пускать, то, к сожалению, церковь будет страдать. Церковь будет страдать. Марка, 3 глава.